Иди туда, не знаю куда, привези то, не знаю что. Интересно, что он привез? Котика. А что ты привез? Себя. Иди туда, не знаю куда, привези то, не знаю что. Есть холсты, которые продаются по 5000 рублей. Вопросики, конечно, ну ладно. Вот, допустим, вот это, да? Вот так беру. Слушай, он такой тяжелый, осторожно, Валенька. Вот и твоя бензопила. Си, она сухая Это какая-то. шик-шик-шик. Нет, она очень мокрая. Да. Это живое, да. Иду. Тут пилим. Иду. Колонка разрядилась через 2 часа. Валенька, секатор, возьми секатор. Да, сейчас. Так, секатор. Что такое секатор? Секатор, где он? Секатор. Нас его нет. Ох ты ж. Без секатора справляется. Отлично. Вот так. Вы были засняты и выложены в YouTube. Я сейчас принесу нашу бензопилу.